С 8 мая стоят морозы, но вот сегодня вроде потеплее. И вот так выглядят мои посадки перцев. Я их высадила еще до заморозков. Тут посередке георгины еще выложены, не посажены. Вот сейчас хочу посмотреть, померзли, не померзли. Тут все, что хочешь, есть. Так, сейчас посмотрим. О, вроде и ничего. Так. О, нормально перестояли. Замечательно. Значит, будем открываться.